Приветствую! Сегодня мы будем играть в игру Children of Silent Town. Дети тихого города. Но мы посмотрим, такой ли уж он тихий или нет. Ну что ж, будем начинать. Игра. Новая игра. Поехали! Общеизвестно, что у всех нас есть уши, чтобы слушать, и глаза, чтобы видеть. По мере того, как мы становимся старше, наши чувства притупляются, а восприимчивость слабеет. Однако иногда те, у кого отличное зрение, смотрят не в ту сторону, а те, кто хорошо слышат, не слушают. Потому что самая коварная напасть, с которой сложнее всего справиться, не возраст и не болезни, а страх. Вы слыхали когда-нибудь о тихом городе, маленькая деревенька, одиноко стоящая прямо в лесу? Ни голосов, ни шума, лишь шепот и вздохи. Люди, зажатые в жесткие рамки ради безопасности. Потому что днем лес кажется тихим и мирным, но как только падает ночная тьма, становится слышно, как кричат они. Чудовище. Что за чудовище, интересно? Вау! Это мы? У нас такие странные руки. Снова этот кошмар. У нас ноги какие-то. Ой-ой. Эй, Люси, кинь, пожалуйста, мяч. Как мне это сделать? О, так, у нас есть настройки. Так, получено мяч. Спасибо, Люси. Подашь его мне? Нет. Так, можно нажать на инвентарь. А я думала, она ему бросит. Ну ладно. Спасибо, я в этот раз сильновато ударил. Что ты делала? Мне снова снился кошмар. Ох, я понял, у меня тоже много кошмаров. Правда? И как ты избавляешься от этого ощущения? Я не знаю. Когда я чего-то боюсь, я прячусь так хорошо, что меня никто не может найти. Поэтому я так хорошо играю в прятки. Хочешь поиграть с нами? Мы играем на площади, но нам нужен еще один игрок. Конечно. Пойдем. Вау. Что же будет? Интересно. Сюда. Принимай. У нас такие странные глаза. Их нет. Синька, ты не должен был останавливать мяч. Синька. Сейчас покажу вам мой супер удар. Нет, не надо. Синька, прекрати, играй по правилам. Покажи, на что ты способен. А давайте мы будем поддерживать Синьку. Лучше бы, если бы это был бы Санька. Ну ладно, пусть будет Синька. Да, да. Смотрите все на супер удар Синьки. Хоба. Ну, блин, молодец. И прямо в сад. Ну, как всегда. Воу, это кто? Взрослые. Ой, у нее прическа почти как у меня. Люси, я ведь тебя жду. Я же просила тебя не слишком задерживаться, помнишь? Пойдем, нам надо готовить ужин. Попрощайся с друзьями, милая. Мамочка. Да, иду. Мне пора, ребята, до завтра. Пока, Люси, до встречи. Ой, ну и как теперь достать мяч? Будьте осторожны, дети, уже вечереет, вам скоро пора домой. Хорошо. Синька, мяч. Ну почему всегда я? Блин, мне пока что нравится игра. Если вам тоже нравится, то поставьте лайк. Поддержите меня этим. И можете оставить свой комментарий под этим видео. Вот и мы. Люси, наконец-то ты пришла. Ты ведь давно должна была вернуться домой, разве нет? Может быть, поможешь маме, солнышко? Давай мы с тобой приготовим вкусный ужин, а потом ляжем спать пораньше.
Не заставляй нас идти искать тебя в следующий раз, хорошо? Иди помоги маме. Ну, ладно. Ой. Кажется, есть хочется. Так, что делать? Пойдем, зайка, давай готовить ужин. Можешь достать сотейник, он висит рядом с очагом. С очагом. Сотейник, вот это? Кочерга используется для чего угодно, только не для ворошения углей. Впрочем, это в книжках так. Мы-то ее вообще не используем. А, вот это, наверное, да? Я даже не знаю, что такое. Это называется сотейник? Я не знала. Я думала, это поварешка или что. Ну, на, мама. Спасибо, зайка. Так, теперь что же еще? Для очага нужны дрова. Возьми немного из сундука и разожги огонь. Зундуга. А я пока начну делать жаркое. Осторожно, не обожги пальцы. Хорошо, мама. Огонь почти погас. Может, вот это надо? Это различные инструменты для очага. Громоздкие такие. О, это кто? Это кошка? Ой, я думала, я этого трогаю. О, такой тяжелый. Какой ты тяжелый, она этому говорит. Так, это что такое? Маме нравится играть после ужина на лире. Она очень хорошо играет. Закрытая музыкальная шкатулка. Мама говорит, что она сломана, но шкатулка ей дорога. Это буфет нужен для того же, для чего и большинство другой мебели, чтобы там что-то лежало. Понятно. Это свеча, которой мы пользуемся, когда идем в подвал. Подвал. Это постелька Косика. Он спит где угодно, только не в ней. Косика. Такое смешное имя. Что такое, Люси? Да ничего. А это кто, папа? Да? Папа, получается. Так, что нам сказала мама сделать? Для очага нужны дрова. Возьми немного из сундука и разожги огонь. Я пока начну делать. Хорошо. Но нам надо этого Косика как-то. Это все-таки кошка, потому что он мурлычет. Я не могу почему-то. Он, наверное, такой тяжелый. А что нам делать тогда? Ну, пойдемте, может быть, наверх? Я не знаю. Это что? Мой дневник на полу. Почему он там лежит? Странно. Лучше возьму его с собой. Дневник Люси. Опа. Теперь вы можете пользоваться дневником. В него Люси будет записывать все, что обнаружит, исследуя город. Хорошо. Что тут у нас? Какая-то коллекция. Ух ты, прикольно. Тоже какая-то коллекция, походу. Мило. Так, вот это что? Какая неожиданность. Тут полно носков. Как бы я хотела не слышать шума леса. Понятно. Рычания всякие там в лесу. От чудовищ или от кого. Это дополнительное одеяло на случай, если я замерзну. Какая предусмотрительная девочка. Ой, носок торчит, как будто сундук корчит рожицу. Отлично смотришься. Разрешаю тебе оставаться в таком виде вечно. Постель удобная и теплая, но я все равно плохо засыпаю по ночам. Я постоянно слышу этот шум, доносящийся через окно. Так, я так поняла, нам надо будет эту игрушку взять, чтобы отвлечь этого котика. Это игрушка Косика. Как она здесь оказалась? Игрушечная мышь. Найс. Давно я не пользовалась своим мечом. Синька всегда приносит свой. Интересно, он в порядке? Ну ладно. Сдулся. Так, вроде мы все... еще окно, кстати. Отсюда можно увидеть лес, окружающий деревню. Так, наверное, все, да?
Ну, пошлите. Отвлечем нашего кота. А, кстати, давайте посмотрим, что здесь. Это я! Я девочка, мне 12 лет, и у меня большущий мозг. Конечно, ведь я же такая умная. А как тебя зовут-то, девочка? О, наклейку получили. Найс. В этом зеркале у меня просто огромная голова. Комната мамы с папой, она закрыта. Ну ладно, пойдемте отвлекать, наверное, нашего котика. Ну, вниз, наверное, мы навряд ли спустимся без свечки, да, скорее всего. Ладно, пока, наверное, туда не пойдем. Давайте отвлечем котика. Эй, Косик, глянь-ка сюда. И сейчас, наверное, его в этот отправим в подвал. О, нет! Только не в подвал. Ой-ой, повезло, что мамина лира не упала. Какой приятный звук получился. Вы получили ноту. Прикольно. Так, что там у нас с коллекцией? О, Люси записывает все услышанные ею необычные звуки в свой дневник и создает мелодии. А, ее же зовут Люси, блин. Извините, я этот склерозник. Когда мелодия будет завершена, вы сможете использовать ее. А теперь вернусь к огню. Так, ну сначала нам надо взять отсюда дрова. Ага. Теперь мы дрова можем использовать в камин. Ага. Другое дело. Теперь мама может сварить. Я слышу потрескивание. Думаю, дров было достаточно. Теперь мне нужны сосиски. Принесешь их из подвала, Люси? Осторожнее на лестнице и захвати свечу, а то там темно. Блин. Ну почему сосиски находятся в подвале? Почему так далеко? Вот и свеча, только она не горит. А мы ее сначала давайте зажгем. Ура! Все, пошли. Подвал. Нам же надо так, да? Идти. Ну, вроде да. Господи. Наверное, это наш Косик. Ох, какая темень. А, вот. Ага. Так-то лучше. Это был, правда, Косик. А чё он тут засмотрелся, а? На рыбку смотрит? Косик, даже не думай об этом. О, зашевелились тут всякие. Здравствуйте. Вот вам попочка. Папа говорит, если высушить рыбу, она может долго храниться. Он так много знает. О, гвозди. Это осталось с тех времен, когда я училась забивать гвозди. Вбивать их ровно очень тяжело. Может, надо бы их как-нибудь вытащить? Ну, когда-нибудь, может, если это понадобится. Так, это вот... Это сосиски? Я почему-то думала, что это кукуруза. А, это сосиски. Похоже на кукурузу. Так, ну вроде все. Больше ничего такого нам тут не надо. Все, пойдемте. Пойдемте отнесем сосиски маме. Что такое? Теперь, когда я об этом думаю... Чё? Косик, не трожь рыбу, фу! О, господи, почему фу-то? Какой же он заноза? Ты имеешь в виду Луку? Прошло уже 2 дня, его отец не хотел, чтобы люди узнали, но это же ясно как день. Как же так? Этого ведь уже так давно не происходило. Будем ли мы когда-нибудь свободны? Не глупи, это никогда не кончится. И не забывай, именно поэтому у нас есть правила. Дорогой, никто не может об этом забыть ни на одну ночь. Как ты можешь говорить такое? Тишина окутала нашу деревню уже очень давно. Да, я знаю, но это случилось и случится снова. Нас застали врасплох. Что теперь будет делать его отец? Люси? Что такое? Я схожу, проведу его завтра. Давай постараемся сейчас об этом не думать. Что они там скрывают от меня? Неужели они говорили о еще одном пропавшем?
люди, оказывается, пропадают у нас тут, да? Чувствуешь, как пахнет? Будет очень вкусно. Давай подумаем, что еще. Да, точно, немного соли. Она стоит на полке. Принеси мне ее, пожалуйста, а потом можешь пойти поиграть. Я, кажется, вижу соль. Спасибо, зайка. Соль! Соль слишком высоко, как мне туда достать? Никак. Стул, мне нужна твоя помощь. Надо обязательно каждое движение свое озвучивать. Так, ну давайте поставим стул. Косик, прекрати. Она сейчас упадет. Нет, о нет, соль рассыпали. Люси! О, ты в порядке, я так испугалась. Прости меня, тебе было сложно дотянуться. Ой, я думала, сейчас на нас наорут. Не беспокойся насчет ужина, я сама его доделаю. А ты, маленькая дрянь, вон отсюда. Ой, зачем котика? Иди на улицу, поиграй, а я закончу. Ладно. Ой, что-то я резко как-то прочитала. Ты куда собралась, Люси? Солнце садится, ты должна остаться дома. Так мама сказала, иди погуляй. Но, пап, на улице еще светло, я хочу еще немного погулять, обещаю далеко не уходить. Давай так, когда ужин будет готов, я тебя позову, и ты сразу вернешься домой, согласна? Ладно, только далеко не уходи, после заката на улице небезопасно. Что-то странно как-то, мама нас посылает погулять, а отец нас не пускает, говорит, что скоро солнце сядет. Что-то странно тоже. И что, соль будет так валяться? Элоиза. Или Элоиза. Это же всего на несколько минут, и она будет совсем рядом с домом. Ты знаешь, почему я беспокоюсь? Я хочу, чтобы Люси была в безопасности, а ты ей чересчур потакаешь. Вот. Что-то как-то вообще. Дурацкий кот, из-за него я упала. А теперь у меня будет шишка на голове. Ух уж этот кот. Какой проказник. Так, ну давайте осматриваться, что у нас тут. Я вижу гвозди опять. Плотник замечательный мастер. Мамину лиру тоже он сделал. Иногда, когда мы играем в прятки, я забираюсь сюда. Конечно, если плотника нет поблизости. Однажды он пригрозил запереть нас здесь. О. Каждое утро плотник ходит в лес за древесиной. Все в деревне полагаются на него. Я хотела бы побольше узнать о лесе, но плотник никогда ни с кем не разговаривает. Это рабочее место плотника, лучше ничего не трогать. Плотник всегда разбрасывает повсюду свои инструменты, а потом злится, если до чего-нибудь дотронешься. Тьфу. Ладно, все равно он для меня слишком тяжелый. А это мы осмотрели. Это верстак. Вроде все. О, а это что такое? Плотник мастерит новый инструмент. Интересно, как он звучит? Ну что ж, не то, что я ожидала. Мамина лира куда лучше. Кому вообще может быть нужен такой инструмент? Понятно. Так, это наш дом. О, какая-то старушка стоит. Ой, простите, мистер Паук. Так, здравствуйте. Котик, что случилось с твоей шерсткой? Ты весь покрыт солью. Его зовут Косик, он сбил меня со стула, когда я полезла за солью. Он ужасная заноза, вечно от него неприятности. О, хи-хи-хи, а как же иначе? Коты могут быть коварными, но они очень умны. Ты его обижаешь? Может быть, он больше тебя не любит? Нет, нет, я уверена, дело не в этом. Я же вижу, что ты хорошая девочка. Не то, что эти постоянно шепчущие трусы. Ой. Трусы. Тьфу на них. Поверь мне, дитя, они тут все сумасшедшие. Я сама сумасшедшая старуха, так что мне можно доверять. Правда, Пушистик? Сумасшедшей старухе точно можно доверять.
Ладно. Подожди. На, вот возьми. Вы получили наклейку, спасибо. Люси, тебе придется быть очень храброй, понимаешь? А? О чем это вы? Ах, старая ты перечница, не умеешь сдаваться, да? Тьфу. Чё? Возможно, она и правда немного не в себе. Так, ладно. Косик, ты нашел себе нового друга? О, как он мурлычет. Знак указывает путь к колодцу на площади. Давайте посмотрим, что здесь. Этот мусор валяется здесь с тех пор, как прекратилась работа над клумбой. Не думаю, что они ее когда-нибудь закончат. Я называю это мусорной трассой. Колокольчик. Звонить не будет, молоточка нет. Кажется, эта ручка вот-вот отвалится. Ой, и правда отвалилась. Ой, извиняюсь. Так, для чего-то нам потом понадобится эта ручка, походу. Interesting. Тут какая-то будка еще стоит. Это будка собаки-плотника. Так, ну ладно. Все вроде бы. Пойдемте. Мама сказала не уходить из переулка. А, да? Но мы уйдем. А, нет. Ну ладно. Все. Почему-то у нас еще и сохранение идет. Ладно, может, домой вернемся? Мы можем домой вернуться. Ну, наверное, все, да? Я не знаю просто. Я позову тебя, как будет готов ужин, тогда сразу приходи, ладно? Не отходи далеко от дома, ночью на улице опасно. Твоя мама слишком тебе потакает. А где наши друзья? Как туда вообще попасть? Так, для чего нам эта ручка? Может быть, восстановить? Так, нет, сюда, наверное, не надо. Может быть, нет? Вот. Идеально подойдет для колокольчика. Вы получили ноту. Будем каждую ноту петь. Ага. Скоро у нас появится... Ага, мы погуляли. Люси, ужин готов, пора домой. Иду. Беги. Что-то как-то сильно потемнело. Ну, Косик, пошли. Косик. О нет. Куда ты пошел? А ну не вернись. Вот сейчас начнется, наверное. Косик, уже стемнело? Зачем? Зачем она пошла? Косик? О нет. Вернись, Косик. О нет. О нет. Где же ты? О нет. Мы замерзли. О, боже мой. Что это? Косик, это ты? Что-то мне не нравится все это. Боже мой, что за тьма? О, мы прибежали домой? Там что-то есть. Кто знает, что случилось с Косиком? Вот же ты, Косик. Я думала, тебя больше нет, я так волновалась. А ты все время был тут, в безопасности, пока я... Плохой котик, я больше никогда не пойду тебя искать. Люси, ужин готов, мы тебя ждем. Уже иду.
Что-то здесь как будто бы не так. Люси? Да? Ш- Так, вроде все хорошо, нет? Молодец, Люси, очень хорошо получилось. Давай на сегодня на этом закончим. Ну, пожалуйста, еще чуть-чуть. Но, Люси, уже поздно. К тому же, разве это не ты не хотела учиться в пению? А теперь мне нравится петь. Правда? Что же изменилось? Я думала, это будет скучно, но петь с тобой мне нравится. Ну ладно, давай попоем еще немножко. Да, попоем. Ой, блин. А я думала, ее это... Ладно. Думала, что-то страшное с ней случилось. Глава 2. Это у нас, оказывается, глава 1 была. Ну что ж, тогда, может быть, продолжим главу 2 на следующей серии. Так, а сегодня... Так. Ладно, посмотрим интро 2 главы. Как всегда, опять рычание из леса. Почему все время детей тянет в лес? Так, ну ладно, все. Это была, оказывается, у нас 1 глава. Так, ну если вам понравилось, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И уже увидимся в следующей серии. Будем продолжать 2 главу. Все, всем удачи, всем спасибо и всем пока-пока.